светом благодарной памяти, светом любви нашей, светом скорби нашей пусть озарятся имена павших. 3 года, 10 месяцев, 18 дней длилась Великая Отечественная война. Она унесла десятки миллионов жизней. Вспомним тех, кто бился с врагом на фронте, воевал в партизанских отрядах, страдал в фашистских концлагерях, кто без сна и отдыха трудился в тылу, кто дошел до Берлина и Праги. Вспомним о деревнях, сожженных дотла, поселках, стертых с лица земли, о сотнях городов, разрушенных, но не покоренных. Наши солдаты насмерть стояли под Москвой и Сталинградом, везли хлеб в блокадный Ленинград, принесли свободу узникам Освенцима. Они не захватывали чужие страны, не искали славы, они защищали родину и свои семьи. В день начала войны мы склоняем головы перед светлой памятью всех, кто не вернулся домой. Минута молчания. Вечная слава героям! Вечная память павшим!
Люди мира на минуту встаньте. Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздается в Бухенвальде. Колокольный звон, колокольный звон. Это возродилось и окрепло. В медном гуле праведная кровь. Это жертвы ожили из пепла. Строятся в шеренги к ряду ряд интернациональные команды. С нами говорят, с нами говорят. Слышите громовые раскоты? Это не гроза, не пролетели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои. Но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть
на сердце ладонь, а в глазах, как ручья, отразился огонь. Говорят, что не плачет солдат, он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, солнце с утра. Что ты плачешь, солдат, у святого огня? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер, на сердце ладонь, а в глазах, как в ручьях, отразился огонь? Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце болит, или раны горят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей коронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер, на сердце ладонь, а в глазах, как в ручьях, отразился огонь? Отчего же ты замер, на сердце ладонь, а в глазах, как в ручьях, отразился земля своими.
Стоит часовня в чистом поле, стоит не так уж и давно, поставлена людской волей для памяти, не для кино. Омыто это поле кровью тех, кто в далекую войну закрыл наш Серпухов собою, закрыл Москву, закрыл страну. А рядом под сырой землею лежат останки тех бойцов, кто жизнь отдал за нас с тобою. Могильный холм, их вечный кров. Идут дожди, иль светит солнце, поют метели, иль ветра. Жизнь к тем бойцам уж не вернется, нам жить за них, и пусть пора кровавой бойни не наступит. Довольно горе для земли. Весь гнев, всю боль с надеждой вкупе бойцы с собою унесли. Вгорит часовенки лампада, зажгли свечу у всех святых, а им, умершим, лишь и надо, чтоб люди помнили о них. Тихонечко вам небо подпоет. Погибшие за родину в полете, мы вечно продолжаем наш полет. Сверху 21 век. К вам тихо прикасаемся руками. И думаете вы, что это снег? Мы дышим, согревая птичьи гнезда. Баюкаем детей в полночный час. Что с неба светят звезды, а
героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселила в сердцах живых этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимались как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой и глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть.
Субтитры сделал DimaTorzok.